Первое протапливание печи костер, собственно, куплено и установлено сегодня. Для того, чтобы обжечь всю краску и выжечь какие-то масла, которые остались, первую протопку необходимо производить на улице. Собственно, печь костер сетка 14 для небольшой бани. Ну вот что мы имеем. Печь топится уже где-то минут 30. Дыма как такового уже от печи я не наблюдаю. Собственно, из трубы дым практически не идет. Ну, то есть его нет. На самом деле, не то, что практически, его нет. Что говорит о том, что, собственно, сгорание происходит в оптимальном режиме. Вот. Собственно, примерно вот оно так и горит. Что могу сказать хорошего? То, что нижняя часть печи практически холодная. То есть там температура, можно сказать, комнатная. Вот, то есть там никакого подгорания ни травы, ни подстилки, ничего нету. Также достаточно холодная нижняя часть, собственно, сетки. Это, в общем-то, тоже плюс. Достаточно холодная дверца, то есть я ее вполне могу открыть рукой. Ну, холодная как? Градусов 70, наверное. То есть, в принципе, открыть рукой ее вполне реально. Ну, если подходить с умом к этому делу. Вот. Конвекция от печи очень сильная. То есть вот я подношу руку и чувствую, как горячий воздух очень хорошо поднимается вверх. То есть над конвекционными отверстиями тоже очень сильные потоки воздушные идут. Вот. Нижняя часть печи. Ну, то есть рука не просто терпит, а абсолютно нормально. Градусов 40-50. Что тоже является несомненным плюсом. Очень эффектно расположен логотип производителя. Очень эффектно. Просто великолепно. Излучение инфракрасное через стекло, естественно, очень хорошо проходит, что будет нагревать предбанник. Горение идет при практически закрытом зольнике. То есть его, наверное, уже имеет смысл перекрыть вообще. Я его сейчас вот перекрыл абсолютно. Ну вот, при этом горение происходит, по-моему, по мне так в оптимальном режиме. Вот, видно еще небольшое выгорание всевозможных масел, краски, но уже действительно небольшое. В первоначальном моменте, когда я затопил и дрова разгорелись, видно было достаточно серьезное задымление.
Ну, сейчас никакого задымления я не наблюдаю. Есть, ну, небольшой запах, если встать, собственно, над конвекцией. Вот, видно, что модель печки модернизирована. То есть здесь есть тепловой отсекатель для конвекционных потоков, либо конвекционный отсекатель, я не знаю, как его лучше назвать. То есть вот если мы сейчас посмотрим, то увидим, что камни будут отделены от топки, ну, нижние камни, экраном. Собственно, что дает возможность более оптимальной конвекции и нагреву верхних камней. И защищают саму топку от прямого соприкосновения с камнями. Что, возможно, не очень хорошо, дабы они не нагружали, собственно, боковые стенки. Ну, это как бы тоже плюс, несомненно. Вот, ну что, вот печь, видно, что дыма нет никакого. Собственно, через пару недель эта печь будет установлена в помещение парной. И, возможно, я сниму новое видео по тому, как она уже будет работать, собственно, непосредственно в сауне. Всем спасибо за просмотр данного видео.